Ребята, вкуснотища. Сегодня я завтракаю вот такой простым завтраком, но очень вкусно. Очень-очень вкусно. Меня сегодня Катюша угощает вот таким завтраком. Тут яйца, зеленый лук, сыр, картошка. Как все это она сделала? Прям тает во рту. Но ветчины там или колбасы не оказалось дома на завтрак. Тает прямо во рту. Вот это вкуснотища. Вот это начало дня. Вот это вкусно. Короче, утро удалось у меня сегодня с этим завтраком. И день пройдет, уверен, удачно. Скажу спасибо, Катюша. Очень вкусно. Я между тем снимал это все дело. Такие коротенькие включения. Вот такой формат видео. Понравится, не понравится. Хочу показать просто. На самом деле очень простое это блюдо, так сказать, завтрак. Все смешал и, как говорится, вот тебе и вкусный завтрак. Смотрите дальше это видео. Короткое. Если понравится, ставьте лайки и подписывайтесь на дальнейшие наши видео. То есть. Всем пока. Ну, вернее, всем приятного просмотра. Так. Вот наши составляющие для нашего, так сказать, завтрака. 4 картошки средних размеров, 4 яйца, зеленый лук, томат, ну, помидор там 1,5 штуки у меня, сыр твердый, соль, перец, уже там по вкусу. Перво-наперво, что мы делаем? Мы начинаем измельчать лук, зеленый лук. Можно, конечно, и простой лук. Ну, репчатый лук можно также измельчить и добавить, так сказать, в этот завтрак. И лук измельчаем как можно меньше. Теперь пошли у нас томаты. Тоже очень мелко, ну, как бы режем на маленькие кусочки такие. Очень-очень маленькие кусочки. Вот такая кучка примерно. Теперь дело дошло до сыра. Сыр тоже не трем на терке, а режем вот на такие сначала брусочки, а потом тоже кусочки, мелкие кусочки. И уверяю вас, все нормально получится тоже. И это тоже сначала отложим в миску, а потом уже будем, ну, вернее, идет подготовка. Наша подготовка к основному, ну, когда будем это все перемешивать. Так, на эту порцию где-то идет 4 яйца. 4 яйца разбиваем. Пока яйцо отложили в сторону и займемся картошкой, натираем. Почему раньше не натерли? Потому что картошка чернеет. Натираем картошку на крупной терке. И сейчас вернемся к нашим яйцам и все это венчиком или вилкой, кому как удобно, взбиваем это все дело. Ну, чем лучше взбиваем, тем как бы лучше получится. Добавляем уже в эту массу, уже начинаем добавлять вот все эти составляющие. Первая пошла картошка, натертая картошка.
так примерно она выглядит сейчас. И потихоньку перемешивать. Начинаем, то есть, перемешивать. И в эту массу уже будем добавлять потом и как бы лук и остальное все. Почему не добавил я простого лука? Потому что не очень я люблю, кроме как котлетах. Ну и томаты, и, собственно говоря, вот этот сыр тоже. Тоже это все в общий котел, как говорится. И все это тщательно надо перемешать, чтобы это все не по слоям было, а все размешано. И, естественно, потом не забываем посолить. И, соль это у каждого дело вкуса, как говорится. Проверяйте на свой вкус. И поперчить я люблю еще немножко, чтобы с перчиком было. Вы уже сами там решайте, кто какие приправы любит. Ну вот, практически наша масса готова полностью. Так, добавили на сковородку сливочное масло, кусочек вот такой, и немножко растительного масла, чтобы вместе это все растаялось, растопилось. И ждем, когда вот это сливочное масло все растопится. Между тем сковородка тоже ведь греется. И вот сюда уже добавляем нашу готовую массу такой продуктов. Все, до последнего кусочка ничего не оставляем. Разравниваем все. Ровненько, чтобы было. Все, ставим на слабый огонь. Накрываем крышку. И где-то должны, в общем, где-то одну сторону 20 минут пожарить. Одну сторону на мелком, на маленьком огне. Теперь пробуем, не пригорает ли снизу. И не прилипает ли сковородка. Желательно сковородку выбрать сразу, чтобы знать, что она с пригораемым покрытием, чтобы не прилипала. Чтобы свободно можно было снять. Подержали где-то минут 5, так без крышки пожарили. И где-то, в общем, это 20 минут еще на это. И аккуратненько вот так, таким способом можно перевернуть. Ложите тарелку или какой-нибудь там другой, там крышку или какой-нибудь, придерживаете рукой и раз, резко, просто Катерина подняла выше сковородку и не получилось показать мне, но она классно перевернула это все. И сразу же обратно на сковородку. То есть если ножом, наверное, не получится, она сломается это. И получится некрасиво. А вот так, раз, быстренько и готово. Все. Тоже там пожарили минут 20 в другую сторону на мелком огне. И блюдо уже практически готово. Это уже финальное переворачивание, так сказать. И наш завтрак уже все на столе, на тарелочке. Вот как он выглядит. У меня слюнки текут аж, когда я вижу. Так, режем кусочек. Все испеклось, все сготовилось. Там картошечка, сыр, помидоры. Очень все нежно, все мягенько. Вот такой кусочек прям сам в рот лезет. Вот так. Вообще обалденно. Вот это вкуснота.
Таким завтраком день обязательно. Сыр растаял. Картошка приготовилась. Зеленый лучок. Конечно, не помешала бы ветчина. Ну да ладно, и так вкусно все. Ставьте лайки.